На 9 годину Значить, на території Відьопольського району відбувається намерзання льоду, внаслідок чого відсутні електропостачання в наступних населених пунктах. Йосифа Фукаров, Салани, Калаблія, Петродолинський частково, Великодолинський частково, Дільник частково, 6 бригад Відьопольського району працюють над усуненням аварій, у тому числі 6 одиниць техніки та 26 осіб. За повідомленням ТОВ Відіополь Транс сьогодні на невизначений срок припиняється рух автобусів на приміських та міжміських маршрутах загального користування. Це 3, 5, 6, 7, 18, 38, 89, 535 і 748 маршрути. Зв'язку з ускладненням руху на території району працюють два. Пискорассыпывающая и В соответствии, да, или больше не, у нас не, сейчас техники не, реально. Они написал объявление у тебя на сайте, что они возобновили. Да, да, ну он стоит. Ну шутки, я вижу стоят. Да, но да распоряжение да. уже было. Но, то они официально на сайте тоже распоряжение. Стоят. Стоят. М -м -м -м. Да. Значит, э, ситуация у нас какая? Э, на данный момент э, центральные дороги у нас проездные, посыпаны. Э, ну, центральную дорога имеется в виду Одесса-Белый метро. Да. Вот. Ну и полностью в рабочем состоянии. Э, дорога сельского значения э, на Сухой потому что с порта выходит весь грузовой транспорт через Сухой Вечерноморки э, Две черноморки у нас тоже в проезжем состоянии. Вот, теперь у нас, значит... Дорога от Авидеополя до Калаглии, имеется в виду до, до э, церкви, ну, где подъем, кстати, тоже просыпана. Просыпана у нас от Барабой до Добро Александровки, из Добро Александровки на Большую долину. Вот это. Сейчас грузится с уйдет на Барабой, через Барабой на дальник по маршруту 18. -м. Вот это что. Mm -hmm. вот. Ну и побережье захватит полностью. Ну, ситуация какая? Я вот в телефонном режиме вам пытался объяснить. Значит, звонят депутаты там с немецкой балки, тоже к ним обращаются люди, всех интересует, когда, когда откроется автобусное сообщение, потому что немецкая балка реально стоит, не может выехать. По прогнозу, скажем так, тот, который у нас есть, это еще где-то ближайшие два дня, мы как бы мы ожидаем там, возможные снегопады, возможное ухудшение обстановки. Но пока, скажем так, весь ресурс, ну и вот материала, и все техники брошен на как бы, основную эту центральную трассу Одесса, Белгород, ну, да, И под все, все, подъемы, подъемы и... все подъемы спуски, где это ну, как бы, максимально аварийно, скажем так, опасные участки дороги. Ну, что, конечно, если бы она прекратилась, то она обработающую она будет стоять. Она постоянно то моросит, то что-то еще, и непонятно, что она дальше будет. Понимаете? Скажите, сколько И у нас, у нас еще ресурс, какой у нас еще запас от этого посыпочного материала? Ну, посыпочный материал у нас пока есть, где-то порядка еще 250 тонн у нас есть. Около 250 тонн у нас да. еще есть посыпочного материала. Топливо, топливо тоже меня... есть. Топлива Топливо тоже есть в резерве. А наш резерв топлива не задействовался? Нет, Но... для Реалтодора еще не просил у нас ничего. Мы не будем просить у вас, потом дорого нам это все Как Какой вы его выдавать сейчас будет? Может, ну, да, сейчас да. есть там должно ну, определенные бумаги. Да. Дело, дело, в том, что надо понимать, какой у нас есть резерв, какой резерв еще есть у Автодора, что мы будем делать, если снова будет реально ухудшаться. По вашей линии, что-то у нас есть? Дежурим. Все. Техника готова в случае чего? В случае там да, либо снегопадов, либо там чрезвычайных ситуаций готовы, да? Да. Значит, по освете. У нас ситуация следующая. Насколько я понял, предварительно вот мы уже проговорили, Значит, у нас э, в населенных пунктах, где э, произошли обрывы и замыкания линий э, электропередач, это Йосиповка, Караксалан и Калаглия, Петродолинская, э, Большая долина, Дальник, э, школы не заработали. Со вчерашнего дня где не, не было света, где еще аварии не устранены, значит, э, занятия сегодня не начались. Вашим распоряжением да? Да, видео свиты да. Получается 9-10 число да. сделаны выходные. То есть ученики в школу не пойдут. Целикол, да. Сегодня короткий день, у кого это начались занятия. То есть фактически у детей есть до понедельника время, да, чтобы многие ну, не попадать сейчас. Ну, много не пропускали детей в школу родителей. Ну и дети, то есть родители не пропускали. То есть дети начнут учиться, ну, с надеемся, с понедельника, все два дня, то есть официально сейчас Вы ну, выходной. за погодой. Да. Все. В принципе, есть еще какие-то там сложности или там. ощущения. По все пока как бы. Ну что, по словам это Хорошо. Милиция у нас тоже находится в взаимодействии с нами. Сейчас на выезде в новые деревне не смогли. И по РЭСу руководитель должен был присутствовать, приехали. но приехали областные руководители, да? Да. Самая тяжелая обстановка в области да. оказалась да. в области да. Самая в тяжелая в области, это в нашем районе, и приезжает из-за этого с области их не руководство, связи с этим он не смог сейчас присутствовать. Ну, в любом случае ситуация у нас как бы контролируемая, ничего чрезвычайного у нас пока не произошло, вот. слава богу. С негодой пока справляемся, пока. Ну, понимаете, просто ну, на весь район, допустим, две единицы техники. Водители тоже одни и те же. Допустим, мы вчера в 5 выехали и заехали в 12 часов ночи. Надо людям было дать немножко до В 5 утра они а сегодня опять выехали. По видеокуль прошлись, пошли на город, в ту сторону. Ну, это все же оно и время, и чтобы оно прекратилось, оно было бы легче работать. А так вчера он целый день вроде бы и просыпали, а на утро оно то же самое, потому что моросило целую ночь. Ну, вот, а результат оно опять намерзает. Когда движения нет у транспорта, то есть она намерзает. И опять та же самая ситуация, что сыпали, что не сыпали. А кто у нас немецкую немецкую пауку? транс осуществляет автомобильный. Ну, тут автобусный полезный. Нет, там, нет, там, там, там нет. другая друзья. Там а, там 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 двойка, вообще? двойка а? это вообще другая, там садится каждый то фирм. Сергей, надо будет выйти, то есть узнать, кто там обслуживает, узнать, что у них вообще по автотранспорту. Потому что подъемы, спуски везде где-то было, но единость... Да, мы постараемся туда тоже сегодня как-то попасть. Просто узнать, какая перспектива у них по выезду на маршрут. А тройка у нас на Влиманской ходит? Тройка. Петродолин. Тройка тоже стоит, значит, она тоже готова ехать. Потому что мы просыпали вот эти зигзаги здесь вот возле Барабой, налево, ну, в сторону Добра и прямую просыпали до Добра Александровки. Я думаю, что они по прямой там смогут проехать. Ну, мы сейчас говорим не по немецкой, ну, то есть немецкая балка, Не интересует вот эта вот часть, вот Калдлия, Николаевка, э -э Там есть какое-то сообщение? Ну, сообщение. Просыпаны все спуски подъемы до церкви. То есть, в принципе, везде. Там осталась жир... прямая. Пассажирские перевозки ну, просто, грубо говоря, функционируют Ну, посмотрим, как я, если успею побережье быстро mm -hmm. сделать, значит, отправим еще и по прямой туда, до Магриманского, чтобы пробежал. Ну, все равно, перевозчику надо будет связаться, уточнить, выезжают или не выезжают, да. какие там перспективы. Хорошо. Предложение такое, не отрывать друг друга от работы. Я в случае ухудшения в обстановке, постоянно ну, как бы быть на связи, хотя бы, чтобы можно было как бы, и ситуацию контролировать. Э, необходима какая-то помощь, мы э, ну, как бы, готовы тоже как бы, подключаться. Ну, с полицией тоже постоянно взаимодействуем. Вчера тоже не 12 часов звонили в районе Рексала, ну, вот там, где это выемка, две форы не могли до две форы не могли это самое одна сошла и курит. Посылали Т-150, чтобы ее вытащить. Ну, то есть на связи постоянно. Там в районе Ростка где-то тоже было, не Росток, а как это Заря, Заря. Между Большой Долиной и тоже там какая-то фурка. Волна или нет? А? нет, она Заря. Это... Это... это которая да, выходит но... на Малую. А, с, Большой а, а, на... В а, на, на, сторону, малую. малую. Ну, вчера как раз эта там стояла, КДМК помогла там. Выбираться. И, уже вытащили. Да, да, она выехала. Понятно. Хорошо, в принципе, большое спасибо. Мы э, протоколом оформим наше совещание. Это не комиссия, ну, вот это МТНС. Э, с учетом того, что сейчас нет руководителя, который может подписать ну, протокол комиссии, мы проводим пока рабочие нарады. Но в случае, скажем так, необходимости, в случае ухудшения обстановки, необходимости там, сни значительного снижения температуры, необходимости открытия пунктов обогрева и все остальное, когда мы уже соберемся в рамках уже комиссии ТП интернете. Все, хорошо, большое вам спасибо. Знак барабой восстановили тот, который был. Потому что нового нету. Хорошо, большое спасибо.